Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Російський зоопарк у прямому етері герої Мордору вигулюють друже. Куди? гріха іди. Давай, давай, говорі, що ти? Ми попросили. Ти Поделись, говори, ты что? говори, что молчишь-то? Ну вы, вы что? Отойди. Уйди отсюда, иди. Пожалуйста, уйди Я расшибусь от всей твоей лавки здесь. Это, нет, он герой, он... Ну а зачем? Ну пускай его... снимает! Вот это! Который меня... да я тебя не ударю! Ты поняла? Что, ты, что, ты на кого полезла, Все, понятно. Все, понятно. Юль! Ты... ты ведь сейчас вот пьяная? Понятно. А ты... Какая бы я. Да когда бы меня алкашкой назвала? Мы у нее спросили арбуз купить. Сладкий, не сладкий. И что сказала? Вы что, вольтанутые что ли? Юр, <сёк> ты с кем базар? С тобой. Со мной базар? Да. <сёк> все Иногда все не так, как кажется на первый взгляд. В социальных сетях появилось видео, на котором человек в военной форме спит на остановке. Но не зря говорят «не суди и не судим будешь». На самом деле этот военный герой России, старший лейтенант Чалым Чулдум Аолу, уничтоживший целую колонну вооруженных сил Украины и получивший множественные контузии. Такое может случиться с каждым, кто прошел страшное горнило войны. А еще может трапиться и так. Зброи нема, поддержки теж нема. Води, а не капли, воюют шоколадками. А что, мочу начали пить? Чем? Чего мочу начали пить? Ну, потому что воды не было. У нас сразу воды не было. Мы, которые на позицию принесли под вод с собой. На позицию, те тоже без воды сидели. Они всю нашу воду выпили и ушли, считай. А мы, считай, без воды. А сникерсы? Сникерсы были, ну. Сникерсы без воды не идут? Зачем? Они идут, просто а воды-то нет, вообще пить-то охоты. Хоть зимой или летом. Я даю хода. Вы, короче, сидели в этом на блин даже. Привалины, а такие вон, сникерсы, да. есть воды, нет. Нет, зачем мы сникерсы? Сникерсы в том бираже остались. Мы же в другой забежали после, как говорится, бы, этой Сидите и думаете, же Байден, да? Байден. 20-летний парень из Гвинеи на фронте добровольцем несколько месяцев. За это время русский успел выучить совсем немного что крайне затрудняет общение. Интернет в больнице слабый, автоматический переводчик в телефоне с французского на русский и обратно работает плохо. Рекордно взросла на болотах кількість инвалидов. Майже півмільйона россиян потребуют протезувания та инвалидных висков. СВО йде за планом. Пацанов прибегаю, а там вообще две доски вот так вот под потолком. У их трое, я четвертый. У одного глаз что-то. Щур с Сэмом Вообще при памяти были Я говорю, ну пацаны Мне надо обратно через окопы сказать Китайцу, что что у вас Саратов Ну я смотрю у них все Пока крепятся Вот так вот выглядит Результат СВО Это только Саратов Вот так Конца и края нет патронами напряжно. Вот так, все это выглядит. Но мы держим а рубеж. Ваши ребята. Сражали. Російських вчителів теж тягнуть побори. Батьки школярів не задоволені частими внесками на війну. Так від початку травня і школярі на потреби так званої СВО здавали вже тричі. А де ж 11 трильйонів, які ваш національний лідер виділив на армію цьогоріч, рабам та їхнім родинам від того легше не стало. За те деньги, которые он пошел зарабатывать, ваши дети не давятся хлебом, который вы ставите на стол. Вы не рассказываете, что на эти дети, поешьте хлебушек папа на крови украинских детей заработал на эту муку. А может, вывез с украинских полей с ангаром? Нет, не говорю. Материнский, региональный материнский капитал не получается. Форм ждем уже пять месяцев. Вот от социального фонда пришли ответы, то есть они не учитывали, не учли наши обстоятельства, да, что вот так вот папа военный. То есть они считают, что ребенка должна исключить. Прежде всего, не хочется нарушать право ребенка на проживание в семье. А мера поддержки положена нашей семье, ну, Крім того, так звані герої продовжують і на болотах свій героїчний шлях. Так, до прикладу, амністований СВОшник застрелив 50-річного незнайомця. А коли його засудили, у слідчому ізоляторі влаштував показові виступи. Ви хочемо, щоб було руки. Уходим, руки, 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 руки. Ну, Сейчас у нас будет проведена общая ласка. Пошла, б***ь, курва отсюда, я ж тебе объяснил, б***ь, Пошли, б***ь, отсюда все, мне дверь выбить, начать вас долбить, что ли, или что? Это может вообще Пожалуйста, адекватно. Я вообще не адекватный человек, у меня же по экспертизе, все психоз, б***ь. Ты же знаешь. А я поведу через три неділі, ровно десь через 17 днів. Жді міка, а ти снімає, снівай. А цей вагнерівець після амністії влаштувався працювати водієм, довіз десятирічну дівчинку на той світ. Усе за планом. А я зв'язав руки ззаді за спиною, після цього я. її удушил, вынес из машины, понес туда, буквально метров 10 понес, положил тело, развернулся и уехал. В этот день я хотел бы публично еще раз выразить сердечную благодарность главе нашего государства, президенту Владимиру Владимировичу Путину, православному человеку, не стесняющемуся своему, своей принадлежности к церкви, по-настоящему являющегося членом церкви, а не просто потому, что значительная часть народа с доверием относится к верующим политикам. Совсем нет. Этот человек действительно несет в себе определенный, в том числе и духовный заряд, потому что питается от благодати. Честно вам скажу, что... сущности, я думаю, я съем только один кусок. Ну, понимаете, да? Вот. Но он не мог удержаться, съел второй, конечно, а, уж больно было вкусно. Мы же религиозная страна. Нет, нет, официально, конечно, нет. Ну что вы, мы же светская страна. Ой, ну у нас же так важно православие, мы же великая православная страна. Нет, ну прекратите, ну что вы в самом деле? Ну к чему это мракобесие? Росія вимирає це. Вже не приховують навіть пропагандисти, попри оголошений путіним рік сім'ї, покращувати демографічну ситуацію. Росіяни не поспішають. Число умерших за первые два месяца этого года превысило число родившихся в 1,6 раза. Такие данные опубликовал Росстат в зоне демографического поражения Центральная Россия. Фатальный процесс набрал максимальные обороты на исконно-русских территориях. Естественный прирост населения наблюдался только в 9, вдумайтесь, в только в 9 регионах России. Страна в буквальном смысле вымирает. Володимирівська область у топ-п'ятірці регіонів з демографічною кризою. Народжуваність нижча за смертність тут у майже три рази. До фатального антирейтингу увійшли також Орловська, Новгородська та Тверська області. Ще гірша ситуація у Псковській та Смоленській областях. Там кількість смертей понад три з половиною рази вища. Вы можете себе представить степень деградации интеллектуальной, духовной всего этого сообщества. Ну вот сколько таких людей, кто вот глядя на Родину Мать, не чувствует вообще ничего внутри, то есть никаких эмоций, чувств у этого человека не возникает. Чиновники знайшли спосіб боротьби з демографічною кризою у Єкатеринбурзі. Політична партія запросила на зустріч тих, хто не має пари. Упевнені, допомога буде плідною. Важаємо і і фємцели Свердловської області. Рад сообщити, що Свердловське регіональне відділення ЛДПР починає е, роботу е, в цьому напрямку, в напрямку взаємодійства. Е, с инцелами, целыми и решение э, насущных, наболевших проблем. Мы готовы оказывать всяческую поддержку и решать э, многие проблемы разного характера, э, которые возникают. Приходите к нам. Взаимодействие между инцелами и фенцелами будет полезным и плодотворным. Не, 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 не меня, я тебя прошу, пожалуйста. Что, уже с утра выпили чешу? Я не понять не могу. Люди видят в другом человеке образы подобия, боже, а это не люди, это бубуины ослы нанюханные, глисты, воши, кто угодно, но это не люди. Потому что нормальный человек живет нормально и никому жизнь своим присутствием не портит. Так понятно? Корова Божья. Где ваше смирение? Там, где ты свой потерял, понял? У Краснодарській школі під час останнього дзвонику зірвало дах. Покрівля впала просто на дітей. 12 учнів травмовані. А у Краснодарі дорогу між дитсадком та школою затопило нечистотами. Каналізацію обіцяли відремонтувати ще в березні, та віз і нині там. от, ну, от уважаємо друзі. 21 вік, От десь садик, школа. два туалета. Вот смотрите, в каком аварийном состоянии. Ну тут просто, просто как это вообще называется. мы видим, да? Да. стыдно, стыдно должно быть. А вот из наших современников в России в будущем перечислят клику святых. Президента нашего. Какое-то время должно пройти, люди осознают. И не то, что люди, наверное, которые этим занимаются, специалисты придут к этому мнению. Ну, не, не в первый раз такое с нами происходит. А план? Воронезьких школярок примусили роздягтися, щоб пройти на екзамен через металеві кісточки в бюзгалтерах пощали рамки. Влада регіону порушення етичних норм у тому не побачила. Чому ми повинні пошлий набор міщан ламати страну і говорити і є общество? Ні, я не говорю, що вони є общество. Нет, ну котрий є кружини трусики. Це є. Дітям Барнаулу до завершення навчального року видали грамоти з прапором і гербом України із забезпеченням допомогли російські герої. Чесно, накрали грамот в українських школах. Вот грамота. Вот, вот грамота. То це не фейк, реально реальності. Ми час забрали от у людей. Ну кого-то, дітей награждали, получається. Так что, вот смотри, три флаг. Короче, его вот кто-то делал. Сейчас как бы вычисляем, кто организовывал вот эти все. Хватит заниматься идиотизмом. Понад 70 відсотків росіян ніколи не відпочивали за кордоном, а їм і не треба. кажуть в великій державі гроші на ремонт зубів потрібні значно більше ніж відпочинок. Ні, ремонт лучше нас зробити. Ну а є тільки на поїздку. Десь в Росію в Росії з'їздити. Ага. за рубеж я не ніж. Не я працюю, получаю пенсію, постійно не вистачає. А на чем приходится в первую очередь экономить? Продукты. Ну, стараемся экономить на одежде. Вот. Ну, питание, конечно, не себе особо не позволяем такого, которого бы хотелось. Вот, ну. По несколько сезонов носишь, допустим, одно и то же, или что-то хочешь себе, допустим, купить, а не можешь позволить, потому что уходят там деньги на какие-то другие нужды. Вот это на мне уже 10 лет. Вот это на мне, поверьте, 10 лет. Единственная одежда на мне. 10 лет. Что же? Я не курю, не пью. Я хотя, хочу раз в жизни увидеть море. То есть вы даже не видите? Нет. Не Моя мечта. Эти российские туристы тоже хотели на море. Авиакомпания решила, Туреччина почекає. Понад Более полдня пассажиры сидять в аэропорту, пока літак ремонтують. Так выглядит сервис по русски Вот примерно обстановка в аэропорту. Все как бы ждут, как мы около гейта стояли, так вот до сих пор люди и стоят. И на табло появляется каждый раз новая информация. Вот наш рейс. Наверху плохо видно. Короче, написано, что регистрация закончена. Это еще было в 6 утра. И все. Автобус приехал, стоит, но вот так. Просто надули. Обманули дурачка на чотири холочка. Кинули просто. Грубо кинули. До інших бід росіян додалися лісові пожежі. У Преамур'ї декілька днів горить тайга. Полум'я вже підступає до найближчих будинків. Гасити його не поспішають. Сі дві треті кілометр. Он там уже сіс сіжать. Ліліпут, ви вообще. Взагалі... То есть, ви вообще о чому? Ви будете ставити Росію на колені? Ну, собрались в ши, давай обсуждать, как будут слона жрать. Вы реально это все несете? Я узкий, я меня не